Вас приветствует сеть печных магазинов «Прокамины». И сегодня у нас на кратком обзоре печь ТМФ «Студент Гидравлик». Основное отличие от обычного студента – то, что трубки здесь гоняют не воздух, а теплоноситель. Сверху через резьбу 2 дюйма выходит горячий теплоноситель, на задней стенке в нижней части через такой же патрубок заходит холодный теплоноситель. Спереди находится термоманометр, дверца сделана из чугуна с небольшим стеклом. Так как котел может эксплуатироваться как на угле, так и на дровах, присутствует специальное усиление в комплекте, чтобы ваше стекло не лопнуло от больших температур. Снизу расположен большой зольный ящик. Этот и другие отопительные приборы вы можете посмотреть в поселке Первомайское. Ждем вас!